Thank <laughs> you. станет ли отопительный сезон в этом году испытанием для жителей Харьковой области? Об этом сегодня в программе отражения у нас в гостях Сергей Магдасюк, директор департамента ЖКХ и развития инфраструктуры Харьковской облгосадминистрации. Здравствуйте. Здравствуйте. И Алексей Белоцкий, начальник управления топливно-энергетического комплекса Харьковской облгосадминистрации. Здравствуйте. Итак, ну, начнем с вас. Собственно, на данный момент какова подготовка к отопительному сезону? На каком уровне? Можно сказать, что мы полностью готовы и не останутся ли харьковчане зимой без тепла? Да, Александр, спасибо за вопрос. Немножко его расширю. Расскажу как, немного, как проходила вообще работа по подготовке к отопительному периоду. Значит, у нас был создан областной штаб распоряжением губернатора Харьковской области Героя Ранином, в который вошли руководители всех департаментов профильных, которые отвечают по направлениям за объекты социальной сферы, а также туда вошли представители инспекции, которые ведут контроль за объектами в тепловой и водопроводной сфере. Значит, этот штаб он работал на протяжении четырех месяцев. За это время было Сделаны выезды во все районы Харьковской области, проведены выездные мероприятия, сбор активов, сбор руководителей всех предприятий, как коммунальной собственности, так и субъектов хозяйственной собственности, где были четко поставлены задачи о том, что и до какого срока должно быть выполнено по подготовке к осенне-зимнему периоду. После этого мы провели четыре выездных кустовых штаба. В сентябре месяце, где подвели итоги, где уже отчет э, велся руководителями районов и профильных э, подразделений департаментов, на основании этого были вынесены какие-то оценки, ворхуиводы сделаны. И мы подвели итоги и пришли к пониманию, что Харьковская область полностью готова к отопительному периоду. Что мы сейчас наблюдаем? На сегодняшний день мы имеем э, распоряжение подписанное губернатором о том, что топительный сезон у нас начался в области с 9 числа. В городе Харькове он в соцсфере начался с 8 числа, а население начало включать с 12 числа. Есть распоряжение мэра города Харькова. На сегодняшний день по состоянию мы имеем, что больницу у нас процент включения котельных 94%, школы 89%, дитячие заклады 92%. Также уже начали включать жилые дома, уже 23% включения общий, от общего объема жилых домов. То есть полностью контролируют ситуацию, отслеживается, идет полное взаимодействие между диспетчерскими службами теплопостачальных и водопостачальных организаций, обмен данными между департаментом и профильным министерством, министерством регионального развития ситуация полностью под контролем, не было на сегодняшний день никаких э, аварийных ситуаций, э, все идет в плановом режиме включения, везде все. И подается. Когда должно закончиться, когда тепло должно подать <как> во все дома? Во все дома, значит по опыту прошлых лет, ну соцсферу мы планируем закончить сегодня, максимум завтра, включить все садики, больницы и школы. А на включение домов обычно уходит промежуток времени от 10 до 14 дней. То есть мы понимаем, что максимум к 25 числа мы всю, все дома, все население включим если температура понизится достаточно, что людям будет холодно, что делать? Обращаться, куда-то просить ускорить этот процесс? Или что? Процесс ускорить невозможно, потому что существуют графики включения от малоэтажных домов до многоэтажных домов. Все в последнюю очередь будут включаться многоэтажные дома. Вот. Поэтому он идет своим чередом, процесс включения жилого фонда. То есть да. жильцы никак не могут вмешаться? Жильцы в абсолютно никак. Они могут только, и мы их просим вовремя нас реагировать, если где-то... Происходят сбои, где-то есть завоздушная система, где-то порывы могут быть, но это никто от этого не исключен. То есть мы будем оперативно наше диспетчерское реагировать, чтобы аварийные бригады все везде готовы на выезды, их количество на отопительный сезон усилено, люди выведены на выходные, то есть работать круглосуточно, работать, пока мы не пройдем весь процесс включения и полностью не обеспечим все жилые дома области, теплом. Алексей Белоцкий, начальник управления топливно-энергетического комплекса в администрации. Скажите, пожалуйста, на данный момент в топливно-энергетическом комплексе все ли в порядке, хватает ли угля и энергоносителей для того, чтобы всю зиму проработать без проблем? Спасибо за вопрос. Прежде всего хотел сказать, что касается распоряжения о начале топительного сезона. 9 числа, согласно, согласно распоряжению, все котельные области были запущены, все котельные получили газ и начали выполнять свою функцию. Что касается теплоэлектроцентрали и теплоэлектростанции... Прежде всего, вопрос, который стоял всегда у нас на повестке дня по подготовке, это Змеевская станция. Вопрос был очень сложный, он был всегда на контроле Игоря Львовича Ранина. Мы его отслеживали, контролировали и пришли к началу отопительного сезона с тем, что запас угля на сегодняшний день на Змеевской станции составляет порядка 105 тысяч тонн. В ноябре месяце сейчас идет график, существует график, по которому уголь поставляется. Также в ноябре месяце будет доставлен из ЮАР уголь в размере, 100, в объеме 160 тысяч тонн. А сколько нужно угля э, в целом? Работа одного блока станции, как это происходит сейчас, потребление порядка полутора тысяч тонн в сутки. То есть запаса угля на сегодняшний день хватит на ближайшие два месяца. Работа одним блоком. Э, тот уголь, который поступает и будет поступать, согласно графика, он позволяет нам говорить о том, что сезон в полной мере будет э, станция находиться с углем. Э, будем надеяться на то, что запасы угля на станции позволят ей включить еще дополнительные блоки. Это будет дополнительная выработка электроэнергии, которая страна и область очень нуждаются в пиковые часы. Вот. То, что касается поселка э, Комсомольский, который отапливает станции теплом, э, поселок обеспечен на сегодняшний день теплом, поэтому не вижу никаких рисков и проблем. Э, по станции. Тоже... Да, что касается качества угля. Раньше, мы помним, была ситуация, что уголь, который завозили из той же Африки, был не того качества, какого хотели на станции. С качеством на сегодняшний день нет никаких проблем. Уголь поступает именно тот, который нужен. Почему? Потому что технология не позволяет сжигать другой уголь. И я не вижу никаких проблем и станция с качеством. Почему? Потому что делаются отборы. В договорных отношениях это все указано. Он соответствует тем характеристикам, которые нужны для станции. Что касается так называемой станции СХАР ТЭЦ-2, там тоже нет проблем у них у них заключены договора, запас топлива на сегодняшний день у них на ближайший месяц, графики поступления соблюдаются, поэтому мы не чувствуем и не видим риска и проблем, которые могут возникнуть. Есть еще у нас ТЭЦ-5, которая на сегодняшний день отдает 70% тепла для харьковских тепловых сетей. Она на сегодняшний день работает подает тепло, поэтому вся генерация, и конгенерация, которая находится на территории области, работает в полном объеме, без срыва и рисков. Сейчас какой основной энергоноситель используется? Это газ, на котельных я имею в виду, это газ или уголь, или что-то еще? Согласно программе, которая стратегии развития Харьковской области до 2020 года, нами как в прошлом году, так и в этом году активно применяются программы газозамещения и перехода на альтернативные виды топлива. На сегодняшний день мы привлекли инвестиции порядка 100 миллионов гривен. Эти инвесторы отработали в межсезонье, перевели газовые котлы и котельни на альтернативные виды топлива. Это как щепа, как пилета, так и различные отходы, как сельхозпродуктов наверное, сельхозпродуктов, да. То есть доля потребления именно газа в этой сфере сейчас уменьшилась очень сильно, да, по сравнению с предыдущими годами? В прошлом году доля использования и уменьшилась порядка 20%. В этом году аналитики у нас еще точно нет, но те, то количество котельных, которые мы заменили, дает, говорит о том, что мы в этом году получим очередное сокращение потребления газа на территории области. Также э, за счет средств районов, во многих районах были газовые котлы заменены на угольные котлы, что даст экономию и сокращение потребления газа, который у нас, э, как мы все прекрасно знаем, на сегодняшний день есть дефицит в целом в стране. А что вы можете сказать по поводу экономии, какими методами достигается эта экономия, и что касается конкретно вот жителей, что они могут сделать для того, чтобы эффективнее расходовались эти ресурсы? Ну, на государственном уровне значит, принята программа кредитования населения, а также ОСББ, ЖСК, жилищно-строительных кооперативов значит, которые за счет государства компенсируют затраты населения на приобретение котлов дома, квартиры, теплоизоляционных материалов, окон, порядка 40%. Там по разным направлениям разные компенсации. Плюс на сегодняшний день отрабатывается уже она... Программа сформирована, Компенсации кредитов для ОСББ и ЖСК из областного бюджета, куда уже заложены средства, на этот год 500 тысяч, на следующий год это миллион. И так до 2020 года порядка каждый год будет компенсация из областного бюджета именно по программе кредитования сдержанной энергоэффективности до 2 миллионов будет доведено. То есть, что это такое? Это если ОСББ берет кредит до 40%, ему компенсирует государство, и еще ряд 20% в этой программе заложено, будет компенсация этого тела кредита из областного бюджета. Также на сегодняшний день разрабатывается программа кредитования для населения, где мы планируем заложить компенсацию процентов, которые потребитель будет платить по кредиту. Она сейчас стадии разработки, поэтому конкретно не могу сказать, но то, что программа кредитования для СБ и ЖСК будет принята до конца года, это уже можно говорить как свершившийся факт. И таким образом харьковчане, жители области смогут выбирать самостоятельно поставщика услуг у себя в доме, у себя в городе, в поселке и так далее. Да? Ну, смотрите, согласно изменению законодательства, все жильцы многоквартирных домов должны до 1 июля 2016 года определиться с формой управления в своем доме, кто у них будет управлять. То ли это будет, они будут сами управлять, создав ОСМД, то ли нанять независимого управителя, то ли им представители местных органов самоуправления будут назначать по своему усмотрению на год или управляющую компанию или независимого управителя. Вот. Что лучше для жильцов, как вы считаете? Мое личное мнение, что нужно организовываться в ОСМД для того, чтобы самостоятельно управлять своим домом. Зная все проблемы, которые существуют в доме, плюс привлекая поддержка идет государство, вот именно по программе энергоэффективности. То есть модернизировать свой дом и уже самому отвечать за то состояние, в котором дом находится. Хорошо, возвращаемся к вам. Вы сказали, вот в принципе все хорошо, все готово. А есть какие-то проблемы в топливно-энергетическом комплексе, которые все-таки нужно решить сейчас? Ну, вы знаете, мне бы хотелось донести людям такую информацию, да, проблема действительно есть, и проблема больше связана не с прямой экономией и правильным использованием энергосбережения, а так скажем косвенной. То есть у нас очень большая нагрузка происходит на пиковые часы и большой провал графика потребления в ночное время суток. В целом основой поставки электроэнергии являются атомные станции. А вот эти графики пики нагрузок, это нагрузка ложится на исключительно теплоэнер... централи теплоэнергостанции. И для того, чтобы в эти пики не сжигать колоссальное количество угля, нам нужно максимально выровнять этот график. На сегодняшний день государством предусмотрено ночное потребление и ночной тариф, который по своей стоимости гораздо ниже. И это позволит, во-первых, сэкономить деньги для населения, во-вторых, переходя на использование электроэнергии в непиковые часы, это позволит людям сэкономить деньги, а государству и электроэнергетике позволит выровнять график, что даст значительную экономию для государства. Но То люди есть... скажут, что для этого ж придется приобрести специальный счетчик, потратить на это тоже деньги какие-то, или кто-то это будет обеспечивать, устанавливать. Ну, сейчас разрабатывается эта программа по установке счетчиков. Да, двухзонный счетчик э, это не бесплатная услуга, но он позволит э, все-таки получить ту экономию и для населения в том числе за использование, да? конечно, да. То есть это очень важная программа, и нам нужно это людям донести, ознакомить их всех, что э, мы вместе должны работать над энергосбережением, энергоэффективностью, использовать все возможные способы, чтобы снизить потребление и расход топлива у нас в стране и в области. Ну, говоря о том, как сейчас мы готовы к отопительному сезону, вы, может быть, уточните конкретно, есть ли какие-то места, где все-таки не готовы, где нужно какие-то срочно действия предпринимать. Знаете, Александр, я не могу этого кто, сказать. Кто-то потому... мешает, возможно, подготовке. Абсолютно, ни, никто не мешает. Вся подготовка проведена. Сейчас уже идет заключительная фаза. То есть это уже результат той работы, которую uh -huh. проделывали предприятия. Практически после прошлого окончания отопительного сезона. То есть никакого саботажа там. Никакого внутри нет, саботажа, не ни внутри, такого. да, ни, ни каких-то факторов, которые могли бы повлиять. Я на сегодняшний день не вижу. Все идет согласно графиков, планов, полномерное включение. Везде подача идет теплоносителя потребителю. Есть 100%, наверное. Хотел бы порядка. добавить Сергея Владимировича сказать, что э, та задача, которая нам была поставлена руководством непосредственно Игорем Львовичем раненым, чтобы на 1 октября область была готова на 100%, эта задача выполнена нами. Поэтому э, при выполнении задачи на 100% мы не видим никаких э, узких мест, которые позволят или не позволят нам пройти этот сезон уверенно. Но знаете, вот я не люблю, когда говорят на 100% все хорошо, но не бывает на 100%. Вот я вижу, что даже по информации областного управления статистики харьковчане почти на 100% оплачивают услуги ЖКХ. Буквально в августе, в январе-августе заплатили за жилищно-коммунальные услуги 3 миллиарда сто тридцать миллионов гривен. А это 98,4% начислено за этот период сух. Ну знаете, ну верится с трудом. Более того, при скажу, таких тарифах, каким образом харьковчане могут оплачивать а такие суммы в таком количестве? Более того, значит, э население за теплоснабжение рассчиталось по состоянию на э 9 число уровень 118 процентов уровень расчетов заводы отведения с почти 105 процентов вот немножко хуже идет оплата за жилищно-коммунальные услуги которые представляют ну, представляются по поддержанию придомовой территории а, вот поэтому население большое огромное спасибо понимает э, ту ответственность социальную. То есть это которая все лежит. правда, действительно. Это так все и есть, правда, да? так и есть, так действительно. Но мы четко понимаем, что на сегодняшний день, э, допустим, по теплу население закрывает тот период, который был э, отопительный сезон 2014-2015 годов и те тарифы, которые действовали тогда. С учетом введения новых тарифов, которые вступят, вот, вступили уже в силу с ну, началом нового топливного сезона, конечно, нагрузка на население увеличится. Но при этом нужно не забывать, что государство, согласно субсидиям, компенсирует часть затрат на жилищно-коммунальные услуги из государственного бюджета. Что вы посоветуете делать тем, у кого есть какие-то долги, но субсидию они не спешат оформлять? Ну, перво-наперво я все-таки... Что был, может выразить в итоге? Ну, у нас население это социально защищенная часть, поэтому тепло в любом случае будет подаваться всем, независимо от того, какая у них структура долго существует. Но все-таки хотелось бы, чтобы люди понимали, ту ответственность, которую они берут на себя, не, не, платя за те услуги, которые им оказываются, потому что эта задолженность накапливается и в итоге ставит под угрозу благополучное финансовое состояние, того предприятия, которое оказывает им услуги. Вот. Но ну, сейчас предприятия идут по пути реструктуризации задолженности, то есть от 3 до 5 лет они прописывают ну, все понимают, какая непростая ситуация в стране, поэтому все предприятия идут на встречу потребителям и готовы реструктуризировать задолженность и другие возможные механизмы. Но все-таки я подчеркиваю, что за жилищно-коммунальные услуги, за, воду, за тепло нужно платить. Хорошо, а у вас есть возражение, что именно на 100%, может быть, все-таки 98%, <свят> потому что на ну, 100% не бывает, но ну, вот это мое личное мнение. Вы можете ну, с вами аргументами не, меня, так сказать... Позвольте с вами, наверное, не убедить. согласиться, то есть э, те 2%, о которых вы говорите, которые будут, возможно, да, это нештатные ситуации, это какие-то порывы, это частные случаи, которые могут возникать, возникать э, на начальном этапе от, отопительного сезона, но, э, как сказал Сергей Владимирович, аварийные бригады работают, диспетчерская работает. И те э, моменты, которые могут возникнуть на этапе пуска, они будут устранены, и все-таки мы увидим на тот результат, который э, нам стоит задача, и поставлена нами. А как реформирование этой отрасли сказывается сейчас? Вот заметно какие-то шаги. Что можно было бы сказать, что действительно за последний год изменилось? Ну, вы знаете, что касается топливно-энергетического комплекса, все-таки это не является автономной единицей, да, а входит в общую государственную систему. Поэтому реформирование именно топливно-энергетического комплекса происходит централизованно и рассматривается исключительно центральными органами виконавчей влады. Мы со своей стороны можем только участвовать в этом процессе, как э инициаторы некоторых изменений. Это в частности э -э дополнить наш рынок электроэнергии возобновляемыми источниками электроэнергии. Вот в частности, что касается программы энергоэффективности и энергосбережения, на сегодняшний день вот в Харьковской области после форума, на котором было подписано соглашение между американской стороной и Харьковской областью, разработан проект строительства 10 мини-ТЭЦ на территории Харьковской области. На данном этапе Проект первой мини-тэц в городе Купинске, он э, находится на этапе согласования. То есть сейчас э, в городе Купинске на сессии будет э, выделяться земля для строительства. Это снимет это, нагрузку с основных тэц или какой? Это позволит расчет? создать энергоостров на территории Купинского района. Вот в частности. Если это касается остальных станций, то да, это дополнительная электроэнергия в общий рынок электроэнергии, это э, создание энергоострова на территории, эта э, станция будет возобновляемым источником электроэнергии, она будет использовать в виде топлива как отходы сельхозпродукции, так и древесные отходы, что позволит нам э, позволит использовать ее по зеленому тарифу. А также очень важно, что э, конгенерация дополнительной продуктом будет тепло и станция которая будет вырабатывать тепло и отдавать ее в общую сеть тепловую в городе позволит снизить тарифы до минимальных скажите а может ли помочь каким-то образом если жители жильцы домов будут отказываться от центрального горячего водоснабжения например да, и заменять это на какие-то свои котлы или внутри домов обустраивать какие-то котельные кто этим должен заниматься и нужно ли это ну, жильцы на квартирных домов пока на сегодняшний день на законодательном уровне не имеют возможности автономное отопление себе в квартиры ставить. Это имеют возможность только частного сектора жители ставить автономное отопление. И у нас То есть, есть, даже если у СМД они не могут ну, это сделать. Да, именно жители дома. Но есть у нас уже есть примеры, когда практически Жители домов переходили полностью на электроотопление, при этом убыточные котельные закрывались. Они консервировались, чтобы не подавать теплоэнергию, которая будет экономически необоснована и иметь высокую себестоимость подачи для потребителя. Поэтому есть такие уже... Примеры, мы по ним идем в области, по крайней мере, в районах. У нас есть районы, где котельная консервируется, и порядка 6-8 домов переходят на электроотопление. Тоже такая децентрализация. Да, такая децентрализация. Но ну, и при этом же есть районы, в которых в области практически, не практически а отсутствует централизованное отопление, где все дома переведены или на автономное отопление, были еще в свое время, ну или где много частного сектора. Ну что ж, спасибо за участие в нашей программе. Я напомню, в гостях у нас были Сергей Магдисюк, директор Департамента ЖКХ и развития инфраструктуры Харьковской области администрации спасибо. спасибо. И Алексей Белоцкий, начальник управления топливно-энергетического комплекса Харьковской области администрации спасибо. спасибо, до свидания.